Раз-раз, один-один. Хотел поговорить сегодня... Влад, настой микрофон. Хотел поговорить и... Тему такую выбрал. Тема называется «Черное сердце». Просто я так размышлял, сердце очень такой важный орган вообще такой человека, очень много функций выполняет. Но также сердце еще и в Библии описывается очень часто, и хотелось просто на эту тему поговорить. Просто я много размышляю по поводу того, что что, что вообще сердце типа, исполняет какую роль? В духовной части, если смотреть, с духовной стороны, с духовной части, то что же нам сердце может... Первое, что хотелось бы сказать, что мы же созданы по образу и подобию Бога, поэтому у Бога тоже есть сердце, что мы знаем. Во всякий случай. Кто не знает, поэтому можно открыть в бытии... 6, шестая, шестая глава, 6 стих, там написано как раз о том, что у Бога тоже есть сердце. Сейчас я открою. Да, вы Скоро. нам откройте, а то мы... Да, я сейчас открою, зачитаю. Бытие 6, 6, 6. 6, 6, да. Открою. Господь пожелал, что, пожалел, что сотворил человека на земле, и сердце его наполнилось болью. То есть, сразу понятно, значит, есть сердце, и сердце, что может производить такое чувство, как боль. Если это есть у Бога, то так как мы созданы по образу и подобию Его, то и у нас тоже. Господь почувствовал это бытие, там 8 глава, значит, 21 стих тоже пишется, что Господь почувствовал приятный запах и сказал в сердце своем. Никогда впредь не стану. Ну и еще очень много местописаний, где говорится о том, что э, подтверждается то, что у Бога есть сердце. И вот что я хотел сосредоточиться на том, как много раз сердце упоминается в Библии. Там больше... Несмотря на каких переводах. В большем случае там от 300 до 800 раз, смотря какой перевод. В Библии упоминается слово сердце. По сути, там говорится, что сердце это наша духовная часть. То есть часть нашего духовного пути. Где обитают наши эмоции и желания. Прежде чем приступить к рассмотрению о человеческом сердце, хочется вспомнить, что, еще раз подчеркну, что Бог тоже не имеет сердце. И э, также пишется в Деяниях 13 главе, что Давид был мужем по сердцу Божьему, то есть вот, сердцем Бог определяет человека, как-то смотрит на него. И знаете, сердце человеческое, оно изначально черное, вот такое вот определение, черное злое, коварное, лживое. В Еремии 17.9 сказано, что коварное сердце человека, оно неисправимо. Кто может знать его? То есть, в еще очень много писаний описывается, что человеческое сердце это более испорченное, там, и очень много мест. Но я так вспоминаю себя и думаю, вот я жил когда-то, там, употреблял, занимался всякими делами нехорошими и считал, что у меня все нормально. Нормально у меня сердце. Ну, здоровое и нормально. Все, не болит, самое главное. Но все равно задавался вопрос, правильно ли я поступаю. И вот все мои поступки больше я оценивал через сердце. Я так анализирую себя, что в каждом своем поступке все равно мы, да, мы принимаем решение, да, обдумывая его, но вот анализ проводит все равно сердце поступка. В любой ситуации можно даже сейчас посмотреть, ну вот что-то ты сделал, как ты поступил там. Вот, например, я позвонил кому-то из друзей там или знакомых и говорю, вот ты там такой, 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 рассказывал ему, знаешь, на эмоциях на каких-то, на порыве страсти, эмоций, что-то наговорил, потом сижу такой и понимаю, знаете, как есть такое выражение, сердце болит. Ну, не в прямом смысле, да, оно болит, но что-то внутри тебя тебе подсказывает, что ты поступил неправильно. И ты понимаешь, что, во-первых, это не твой мозг тебе подсказывает, что ты, ну, как бы поступил неправильно, а что-то внутри тебя подсказывает, и это каждый ощущает. Поэтому сердце, оно производит эмоции и желания увидев свою эмоцию, что я поступил неправильно, у меня появляется желание как-то это исправить. Есть, или же и не появляется, тут в зависимости от сердца. Потому что я знаю людей, которые как бы и так нормально говорят, можно еще повторить. Поэтому что же делать, когда они появляются? Вот у меня раньше не появлялось, то есть я так, скажем, это сказать, условно слово не скажу, ладно, испортил свое сердце, заполнил его всякой Гадости. Сам себя заставлял делать какие-то вещи плохие, чтобы как бы стать жестче, стать как-то где-то а -а агрессивнее. Не не, как бы, не, не обращать внимание на человеческие страдания, боли и еще что-то. И вот когда человек в таком состоянии, то с ним очень тяжело общаться. Ему очень тяжело достучаться, поэтому... Когда общаешься с такими людьми на улице, вот я, например, встречаю человека, я вижу, идет наркоман, весь такой грязный, ну грязный не в смысле снаружи, а с, я имею в виду внутри. Весь такой вот разбитый, поломанный уже. Я подхожу ему, говорю, какие-то вещи, и чаще всего ребята реагируют, слышишь, да что ты хочешь? Иди, ну, все вот так вот, резко как-то там, или алкоголик, или там бездомный, или, или просто человек какой-то им подходишь, чаще люди в миру, они более агрессивны. Все из-за чего? Не из-за того, что у него жизнь плохая. Вот честно вам скажу, я смотря на себя вам могу сто процентов дать из того, что не наша жизнь и не наши проблемы влияют на, нашу, на наши эмоции и состояние, а состояние нашего сердца. Сегодня утром готовился, читал, там, размышлял, и Бог показал такую знаете, сейчас рилсы, да, модная тема. Попадается мне рилс. Мужчина задает девушке вопрос, говорит, ты бы взяла 10 миллионов долларов? Она такая, ну так, да, классно. А что бы ты сказала? Я бы поблагодарила, ну сказала бы спасибо. Она говорит, ну хорошо, но одно условие. Вот ты утром завтра не проснешься. Она такая, да Та, нет, я тогда не буду брать. Говорит, так что, проснуться утром это лучше, чем 10 миллионов долларов? Она такая села, так подумала, говорит, ну да. Он говорит, ну вот тебе каждое утро просыпайся. Я говорю, класс, я проснулась. Это самый дорогой подарок у тебя. И вот э, это к тому, что, как мы смотрим на вещи, как мы смотрим на свои проблемы. Для меня проблема приехать, с... ну не проблема, ладно, слово проблема мне не подходит. Убираем слово проблема. Ситуация, сложность. Например, с Варшави доехать сюда. Мне сложно в 11 вечера приехать, например, увидеться с кем-то из братьев или сестер, и потом ехать обратно. Я говорю, вот сложная ситуация. Пастор Александр говорит, вообще не вопрос. А почему? Потому что она смотрит со своей стороны на эту ситуацию. Она села в машину и приехала. А я смотрю со своей. Так, это мне, ну как минимум такси, Приехать сюда, потом закажи такси, пока это... Я пока приеду, уже обратно ехать. То есть для меня это сложность, для нее не сложность. Ситуация одна и та же. Люди мы, ну как бы, мы же люди, а она человек, я человек. У нее сердце, у меня сердце, глаза, руки, все есть. Мозги есть. Почему так? Потому что смотрим по-разному. Каждый на любую ситуацию смотрит по-разному. Большинство людей смотрят на ситуации от своего состояния, своего сердца. Вот с ребятами, которыми мы работаем, например, там бездомные, те, кто нуждается в помощи, у них сердца такие вот настроенные очень негативно. Они во всем ищут подвох, они смотрят на всех. Они сами э, как бы судят людей, рассуждают о людях как сами на все смотрят. То есть они думают, что все такие же, как и они. Например, если он где-то ворует, когда, значит и его могут обворовать. Если он врет, значит и ему врут. Ну, это вообще так человек построен, мне кажется. Когда он сам поступает, часто он эту проекцию переносит на других. Что же делать с сердцем, когда оно такое? Самый интересный был у меня вопрос, когда я пришел на реабилитацию, как изменить свое сердце. Я слушал ребят, я смотрел на них, думаю, какие они классные все. Вот два в свободе, три, пять, машины, жены, дети. Думаю, блин, наверное, что-то они где-то там договорились между собой, есть у них какая-то своя схема. Я, я, только, я смотрю как, знаете, большинство людей пришли, побыли, ушли, пришли, побыли, ушли. Единицы проходят, думаю так. Значит, они тут отбирают нормально, которые подходят, а всех остальных пропускают мимо. Да. Но оказалось не так. Работает это по-другому. Работает это так, что твое принятое решение и твое желание решают, будешь ты дальше идти или не будешь. Также и с сердцем. Надо просто принять решение, измениться. И позволить Богу очистить твое сердце твое черное сердце. Потому что этот мир, он настолько уже погряз в лжи, обмане, там, пошлости, похоти, всей этой грязи, что смотришь, куда не посмотришь, тем более интернет сейчас это вообще такая страшная штука. Везде тебя провоцируют. Я, например, у меня кроме видео там, христианских ничего я как бы особо не смотрю. Но периодически я, например, захожу, открываю какое-то приложение, реклама, какие-то там женщины, какие-то алкоголь, еще какая-то тема. Зачем они? А ну, я же не смотрю такие. Я понимаю, что есть люди, когда вводят в поиски какую-то там да, ситуацию в интернете, и потом начинается реклама идти всех там моментов. Например, ты написал, э, футболки с принтом готовили мы на, на этот, перед, перед лагерем, я как-то забил посмотреть, ну принт сделать по футбол. И как посыпалось мне этих рекламы в Фейсбуке, да. везде мне эти футболки, везде, короче, я думаю, ну, прикольно. Поэтому, а так много, и первая задача э, это посеять мысль плохую в твоей голове, а вторая, чтобы эта мысль прорастила зерно в твоем сердце. Да. Если это произошло, то человек уже не на правильном пути. Да. Пройти путь изменения сердца ⁇ тяжелый путь. Очень тяжелый путь. И не каждый готов его проходить, хотя все говорят, я хочу, я хочу. Каждый должен понимать, что изменить свое сердце ты сам не можешь. 100%. Ты не можешь изменить свое сердце. Может это только Бог поменять твое сердце. Человеку невозможно ничего сделать. Поэтому ни к другому человеку. Например, я не могу там кому-то из братьев изменить сердце. Почему? Потому что я, во-первых, не знаю намерения его сердец. Как пишет Библия. Никто не знает, кроме Бога, что у вас на сердце. Даже дьявол не знает, что у вас на сердце. Пока вы не скажете. Поэтому да. посыл в чем? Что просьба Обращение к каждому даже. Пусть будет просьба. Просто проанализировать себя, проанализировать состояние своего сердца и обратиться к Богу за помощью. Потому что я каждое утро, каждый вечер, каждый день, когда у меня есть время, иду, где, где я остаюсь один, я говорю, Господь, я грешный прости меня. Потому что я могу что-то подумать, я могу кому-то что-то сказать, могу где-то не так повернуть, кого-то спровоцировать на что-то, не знаю, ну, как бы, куча моментов. Говорю, вот меняй мое сердце, там, вот, показывай мне, например, что я делаю не так, чтобы я мог сам оценить себя, признать это и сделать шаг к изменению. Потому что пока мы не осознаем, что у нас грязное в сердце, пока мы не осознаем, что у нас черт, черствое, каменное. Библия как пишет, говорит, Господь, забери сердце каменное, дай платяное. Это как раз вот было про меня, я когда прочитал когда этот стих, я понял, что я свое сердце сделал каменным. И вот вспомнил сейчас такую историю, у меня товарищ, мы сегодня, кстати, про него говорили, Костя Базыкин, пастор сейчас в церкви, и он вот рассказывал свидетельство свое, когда он ехал этапом, в тюрьму а он уже был верующий так вышло у него что его ну, осветили уже он верующим когда он уже покаялся уже служил и он уже ехал такой окрыленный служитель служить в тюрьму Ну, ему там такие 20-30 лет 30 лет, там уже отсиженных лет ребятки задали вопрос говорят ну ответишь на вопрос мы тебе как бы, с тобой будем разговаривать не ответишь ну. и задали ему вопрос какой камень Бог не в силах поднять. И он говорит, я помолился, и Бог мне дал ответ. это сердце человеческое. Ну, как бы, с одной стороны, да, Бог же всемогущий, но пока ты не дашь ему возможность работать со своим сердцем, он ничего не будет делать. Поэтому вот я так хорошо запомнил эти слова, я так тогда меня не коснулись, думаю, действительно. Вот пока мы не даем разрешения, нас не может трогать ни Бог, ну как бы, не помогать нам ни Бог, так же и атаковать дьявола не может. Ничего с нами сделать, пока мы не откроем дверь, не пустим, не сделаем что-то. То есть, выбор за нами, это такой вот. Хотелось бы, чтобы каждый из нас подумал, какое у него сердце, и может стоит что-то изменить. Поэтому, друзья, да, слава Богу. благословение вам, аминь, размышляйте. И Давайте воздадим славу Господу за